Здравствуйте! Хотел вам быстренько рассказать о стуке в рулевых рейках и почему это бывает, и на какие типа разделяются рулевые речки. Значит, рулевые речки в основном разделяются на два типа. Первый тип это такой, как на 2108 и Ланос, то есть у них идет с центра рулевые тяги через резиновые уплотнения, то есть сайлентблочки. И второй тип, как, например, в данном варианте я хочу показать на Шкоде, на данной модели опять. То есть у нее идут рулевые тяги, прикручиваются по бокам рулевой рейки именно на саму рулевую тягу. Значит, что получается? У нас многие люди вот знаете, как происходит, они берут, слышат стук, да, ага, потянут рулевую речку саму. Угу. Ничего не изменилось. Поменяют рулевые наконечники. Лучше, но не то. Стук все равно остается. Значит, в чем еще бывает стук? По какой причине? Ну, это для новичков я рассказываю. То есть, профессионалы это все знают. А для новичков, вот хочу вам показать. Значит, вот они, рулевые тяги, которые передают момент с рулевой рейки непосредственно на рулевой наконечник. И вот что у нас получается. Вот старая. И вот я хочу показать. Сейчас я попробую показать. Люфт лишний. Вот, значит, рулевая тяга, как она. Это я новую взял. Вот она старая. Значит, смотрите. Вот я ее держу. Она должна, ну, как бы в идеале, вот я вам сейчас новую покажу. То есть держать сама себя. Без наконечника, без ничего. То есть вот раз, она падает. Да, возможно, она еще не стучит, но ближайшие, возможно, 10 тысяч, может 15, и появится стук. Вот видите, она не держит сама себя. Вот беру новую. Вот. То есть я шатаю, она упала и стоит. Я переворачиваю, она не валится, стоит. Вот, мы видим, то есть... Не могу я лучше вот так вот подальше. То есть вот она, как я не делаю, она стоит. И беру я, которая уже стояла, вот она валится. Значит, еще хочу сказать вкратце про рулевые наконечники. Вот старенький. Вот он уже прослабленный. В нем, возможно, в нем еще стука нету. Но вот, смотрите. Раз я отпускаю, он обратно возвращается за счет резинки. То есть уже там нету силы трения. То есть уже его ничего не поддавливает. И видите, вот он, уже нету. А вот я хочу показать новый. Сейчас камера наведется. Вот, мы возвращаем его сюда, а он стоит. Возвращаем его в другое крайнее положение. Он стоит. Резинка его не может сдвинуть. И хочу без пыльничков показать с другой машинки. Вот, значит, вот она, раз, мы поворачиваем, стоит. Не изменяет свое положение, стоит. А точно такой же стоял на другой стороне. Гляньте на него, он уже, ну, никакой. И вот многие люди берут и меняют. Один застучал, поменяют другой. Да, это как бы можно так делать, но один менять. Но если вы проехали на втором, ну, то есть вы меняли два пара, и один, например, у вас вышел из строя в случае попадания в огромную ямку там или еще куда-то. А когда вы проехали уже как минимум 50 тысяч, и у вас один начал стучать, а второй еще не стучит, нерационально менять один, надо менять в паре, потому что через там 5-10 у вас начнет стучать второй, а вам заново придется делать развал, ну, то есть лишние деньги. Не, ну, конечно, если вы богатые, то можно, а так я рекомендую менять всегда в паре. Рулевые наконечники, рулевые тяги.